e subscribe cho kênh Ghiền Алкоголізм і табаку паління. І тому ми зібрали таку творчу молодь серед нас в нашому місті Чернігові, яка хоче показати і молодому поколінню, що вони не тільки що вони себе не, ну, не, не використовують в наркотиках, що вони займаються творчістю, що вони знаходять себе. І хочемо показати старшому поколінню, що наша молодь не гине в наркотичних Засобах і І Тому я хочу вам навести таку невелику статистику: в Україні щодня курять 45% дорослих чоловіків і 9 дорослих жінок. І кожен десятий молодий чоловік розпочинає свою першу цигарку в 10 років. Ви задумайтесь. И настолько проста Я не смог отвести от тебя глаз Мое сердце бьется для тебя сейчас Забывая тебя, улетаю я Оставляя на твоей щеке лишь капли дождя. Каждый новый день вспоминает тебя. Я все чаще понимаю, не могу без тебя. Не могу без тебя. Надо человек, на который... Наоборот. На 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 и не будет. Два певца. И вот давайте сейчас проверим, какие у них легкие. А, давайте. а мы их все поддержим аплодисментами. Девка, здоровое. Можешь подарить своей девушке. А It not matter what we do we are having fun We can stick around and see this night through And we don't care about light. the upwards Talking about the outside нас вот такая честь, да, раздать конфеты тем, кто курит. Я не понимаю почему. То есть нам нужно тогда вернуть какую-то сигарету, да, чтобы сделать обмен. Или же мы тогда, если нам хватит этих конфет, тот человек, который не курит, получит две конфеты, а тот, кто курит, будет всего лишь один. Согласны? Да. Обмен. Да. Итак, вы уже поняли по шарикам, что тот, кто курит, шарик не надувает. Спасибо. Кто? Смотрите, что мы сейчас делаем с этим ядом. Вот с таким ядом, вы знаете, даже я с большим удовольствием, с большим удовольствием я беру вот так вот ее просто в вот руку. И мне очень жалко наш.